Так, ребят, всем привет. Ну что же, пора начать заниматься установкой. Значит, Жигули мы уже разобрали, распотрошили, порезали, вытащили все, что нам необходимо. Нам был необходим вот этот двигатель. Значит, здесь небольшое такое крепление. Это все пока тут на точках, это все сейчас будет собираться. Подушки новые, эти подушки заменим, поставим. Отмыть его надо, привести в порядок. И затем вон туда будет устанавливаться вот этот красавчик V8. Что это будет? Подписывайтесь на канал, и вы увидите. До новых встреч!